Дружите? Да. Чему? тут Меня зовут Леша, я учусь в третьем классе, я увлекаюсь футболом. Мне очень нравится, играю в футбол. Все было нормально у нас. Дембасарена была у нас нормальная, центр был нормальный. Я жил почти что возле центра Донецка самого. У нас был дом большой, высокий, у нас был шестиэтажой, ой, шесть, семь это этажка. Ну, я жил на самом последнем, на седьмом. Была комната для футбола, у нас была там пустая, там можно было играть в футбол, там такой. Ну и там осталось там много мечей, там была моя копилка. Куда я копил деньги. У меня там было около 100 гривен. В Донецке у нас была жизнь очень устроена уже распланирована на несколько лет вперед. Мы уже знали, как и что будет и куда мы отдыхать мы поедем и -то все. Ну знаю. да, мы думали так. Ну да, стреляли, они пролетали ну, недалеко там. И возле меня там был дом, и в него тоже попал снаряд, и его нету. Мы ночами не спали, думали, что куда, куда детей сначала отправить. И когда ну, начались обстрелы, мы на поезде поехали в во Львов. Мы в срочном варианте таком искали в попыхах квартиру. Очень много отказов было из-за того, что Донецкая прописка. А вот, вот этот вариант нам помогли найти, и мы здесь. Это мой брат, который зовут Саша. Ну, я сам футболист, он хочет быть летчиком. Это, это моя мама. Это наша комната. Начнем с Ну вот телевизор, вот компьютер, вот мама. <плес> это кровать для нас Саши, а это кровать для мамы с папой. Здесь у нас вещи. Там все учебники. Я уроки учил там, на кухне. Э, сзади вас есть э, кухня, там э, всякие э, крупы. Э, крупы. Тут у нас есть оладики. <реклама> Когда я пришел в класс, меня мальчик той узнал. Мы с ним э, Ну, почали разговаривать, він мене познакомил з іншими. Потім я і ще з ну, знайомилися. Ну і так ми всі познайомилися. В Донецькій у нас школа була на русскому, але було легше в Львові, а в Львові все посічно на українськом і ще школа на украинском. До виконання наступного завдання засоромитися, а лінуватися. Як? А лінуватися? Дівчина, Ті, це не бачиш, ніби якщо ти не хочеш нічого робити, це називається лінуватися. Мені бачу, що всі ці уроки почти, я бачу, що всі 12. Добре. Я дуже люблю е, інформатику, математику, читання, природу. Е, у нас є такий предмет, е, я у світі, теж неплохий. Е, Фізра теж мені іноді подобається. Сначала я что-то не понимала, и я не разумею значение слив, например, слова. А вот уже в третьем, втором классе, ну, я начал что-то понимать там больше уже. Верты Вертися пить ногами, завожатых. Молодец. Ну, у меня есть друзей, ну, немного. особенно больше мальчиков. У меня есть Коля, Артур, Остап, Марьян. Ну, почти же весь класс. Ну, девочки, они какие-то, ну... Они... У нас есть девочка, называется Марьяна. Она у нас больше плачет. Так получилось так, что Марьяна плачет, а Надя нет. Как yeah. у тебя шутка? Была какая-то оценка? Да, 11. Мы просто там тормозили немного. Если бы чуть-чуть бы не затормозили, было бы 12, а так 11. Так, что там, тебе много сегодня уроков? Нет. мне. Английский, математика, физра. Физра, читание украинский. Портфель, конечно, тяжелый Это Это по-английски, но по-французски не надо. Ты знаешь, вообще-то надо. Была ситуация такая, когда э, в школе ну, собираются там, там родители, чтобы помыть класс, покрасить его. Вот. А женщина говорит, ну возьмите, пожалуйста, с собой старое ведро. Я говорю, вы знаете, к сожалению, у меня вот старого ведра нет. А она говорит, почему у вас нет, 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 старого ведра? Что, что... У всех есть старый ведра, есть. а у вас, у вас, нет, нет старого нет. Ведра. Я говорю, ну вы знаете, я говорю, о, о ведре я вообще в самый последний момент, говорю, с Донецка, когда уезжал, я в самый последний вообще момент думал о, о, ведре, а тем более о старом. И она, ой, да, точно, я не подумал, да, нонсенс, да, где-то, как у тебя нет годер, так... старого ведра. Старого <laughs> ведра. Да, а у нас как-то вот так получилось. Снимай. Нет, сам, сам Аж так вкуснее. Все прожжуй, прошу, так вкусно, классно. <laughs> ну, куда ты Не надо есть, не надо, все хватит. Ну, хватит. Постоянно жить на съемных квартирах тяжело, можно, но тяжело. Как будет дальше? Мы не знаем. Рубашку только сними, чтобы не забрызгать. Угу. На! Сейчас, подожди. что? А, Это сегодняшний хлеб? Конечно, только Конечно, шопотом. сегодняшний. сегодняшний. я так много! Но мы вообще уезжали, если честно, мы уезжали, мы, мы уезжали до, до зимы. И вещи какие-то зимние мы взяли, вот летние мы напрочь оставили в Донецке полностью растерянность полная. Знаете, Просто не а... знаешь, что, а что надо, что вот пригодится. Ну, тяжело, очень тяжело. Плюс еще, да, форма. То есть экономим Плюс... сейчас фактически абсолютно на всем, чтобы дать вот... Детям возможность. Да. Я просмотрел многие клубы, которые как бы есть. Мы остановились все-таки на Карпатах, потому что тут уровень который был э, у тренера и той команды, которая была, был намного выше, чем у всех остальных, и Леша хоть как-то было комфортно в ней играть. Дело в том, что Алексей в Донецке, сначала занимался в школе спортивной, назывался «Монолит». Ну это один, одно из подразделений «Шахтера». Да, да, Леша должен был пойти уже в Академию «Шахтера». Конечно, объяснить было ему немножко не то, что тяжело, а мы придумали такую штуку, что он здесь находится в аренде. В Карпатах его взяли в аренду, и он потом придет в какой-нибудь какой другой футбольный клуб. И, кстати, он очень хорошо, хорошо это воспринял. Я хожу в понедельник на тренировку ну, на Карпаты, которая начинается с 16.45 в 30-й час, полтора. У меня есть еще во вторник. Тренировка на давай играй. Один час мы тренируемся и один час мы играем в футбол. Получается, за свои 8 лет он, он поменял три школы и два футбольных клуба. 7 это за два года всего? Да, не, за один. Мне хотелось поехать на соревнования, которые будут, это будет с Польшей и Словакии. Сначала мы пойдем в Польшу, а потом в Словакию. Две поездки это 600 евро. 600 евро в данной ситуации, в которой мы здесь находимся, это для нас неподъемная сумма. Тут даже на, на, на неделю поедет на двери... Леша на, Леша поедет в Польшу, на... Или Польшу или не, не поедет. поедет. Да. Достанем мы где-то деньги. Будет у нас достанем. деньги на гетры, которые уже порвались, или <свят> не будет, и он походит в порванных. Здесь э, мы столкнулись с тем, что даже за школу надо платить. За спортивную да, школу? Да, за спортивную школу. 8 стандартных занятий в месяц сколько 300 350 форма еще какие-то соревнования, соревнования соревнования да, здесь все, платят. все это платно в Донецке но ну, у нас немножко другая ситуация была все тренировки были бесплатные Швейчи, швейчи. Я один из тех людей, которые, ведя переговоры с футбольным клубом «Шахтер», сделал то, что во Львове сейчас открылись, выбудь, открылась выбудь. пока одна секция, называется она Оранжевые шнурки», это по аналогии, как есть в Донецке, это, естественно, бесплатные бесплатные занятия футболом как переселенцев, так и львовских детей абсолютно бесплатно. Ну, мы делали на тренировке там, ну, давали посы сначала, там, учились там обводку какую-то делать, э, прокидывать там в сторону, как э, бить поворотом. Мы играли в этом футбол, я был нападающим. Дальше мы сделали футбольный турнир абсолютно бесплатно для всех, то есть опять же это были переселенцы с Крыма, с Донбасса, львовские, с польских львовских школ. Участвовало в нем 150 человек детей. Дети Львов, были очень довольны. Львов не ожидал такого. Этот турнир проводил мой папа. И у нас мы заняли второе место. Это второе место? Мы заняли или третье мы заняли? Пока это первое поле, которое сейчас сделано. Да, вот, благодаря нашей инициативе и футбольному клубу «Шах Шахтер а, сделано для всех детей, которые желающие играть, либо хотят играть, либо имеют время, приходить сюда и, и заниматься абсолютно бесплатно с хорошими тренерами. То есть не шляться где-то по улицам, а быть ну, занятыми мне нравится больше всего форма национальной сборной Украины. Я бы также хотела быть игроком национальной сборной. У меня есть еще мечта, ну, мне бы хотелось стать чемпионом мира по футболу.